Здравствуйте! Вы сейчас узнаете, как я сделала этот дом. Вот это вот стол и стулья с ним. Есть еще вот такая вот интересная штучка. Вот, давай питомцы. Вот стол. Типа такого вот. Ой. Вот. Так. Сейчас вставлю. Вот. Здесь вот питомец будет. Вот здесь вот зеркальце вот такое красивое. Вот это такая вот штучка, где стоит у нас вот еда. Мы ее поставим. Штучка для проверения рук. Вот это такая. Вводит очки. Маленькая такая. Вот их мама. Вот такая у нее туфелька. Вот сама вот это вот. Ну, полочки. Вот такая фрукты. Вот ставим ее вот сюда вот. А здесь вот еда нарисована. И вот сюда мы ее ставим. Вот это такая вот помада с зайчиком. Вот сюда вот. Вот павлин. Вот. Здесь будет стоять лебедь и лисичка. А вот здесь вот мы поставим вот такую вот классную девочку. Я ее изобрела так. Здесь хвостик, и здесь такая вот оранжевая штучка. Ну, волосы такие у нее покрашены. Вот ее ставим вот сюда. Чтобы она не упала, ставим вот так. А вот здесь вот поставим. Где это? А, вот он. А здесь ставим лебедя. Ой. Упала и все развалила. Все, она вот сверху. Вот она еще открывается у нас. Вводит очилки. Вот такая вот штука. Поставить свободно. Вот так вот. А зеркало у нас падает. Еще остальное. Вот. Вот у нас павлин. Так вот. Строгаем ему ноги. Ставим вот сюда. Вот. Вот у нас зайка. Вот это такая вот красивая. Ставим ее вот сюда. Самая красивая. Мне она очень нравится. Вот сюда вот ставим. Вот. И вот так. А вот это вот ставим. Я его так вот с интересом сблила. Сама не верю. Что я сблила. Так вот ноги посмотрим. Попугая. Сюда вот тапок прям. Опять плоская штука.
одеваем. Такая одевается. Вот. Вот. Сюда. Вот, еще вот это такая вот интересная заколочка-мышка. Она плодовец. Интересный. Их зовут Энчантимус. Да. Их зовут Энчантимус. И они жители самого города. А, вот это вот, да, где вот по полочке. Отстань меня пока. Где там она? Штучка эта. Вот, нашла. Так, вот вставляем ее. Так. А нашу последнюю ставим вот сюда вот. Вот мы раскладываем вот еду. Вот этот пирожник красивый. Вот сахар. Сюда мы ставим. Сюда. Сюда мы ставим. Вот это вот ставим тортик сюда. Чашечка наша упала. Да, такая красивая. Вот чайничек. Да, вот такой красивенький. Вот подливочка. Ставим сюда. Такой вот штучка красивая вот наливать. И вот такая вот, где нажимать. Вот. И тоже вот такая вот штучка интересная. Сюда вот ее ставим. Вот еще такая вот сок. Ну, типа коктейли. Вот суп. Ставим сюда вот. Вот макароны. Ставим вот сюда. Вот это вот добавка. Ставим вот сюда. Вот это такая вот чашечка. Ставим ее вот сюда. Падает что-то у нас. И потом ставим такую же чашечку. И еще одну розовую чашку. Вот сюда вот ставим. И тоже вторую чашку. Ставим вот сюда. Это такой вот славный коктейльчик. Ставим вот сюда. И вот такой вот тоже самый коктейльчик ставим вот сюда. Такая вот тарелочка интересная. Ставим ее вот сюда. И тоже вот такая тарелочка. Ставим ее тоже сюда же. Такая вот тарелочка есть. И последняя тарелочка вот такая. И еще у нас есть вот такая вот, где готовить кашу. Здесь. И от нее вот такая интересная крышечка. Вот сюда вот ее ставим. Вот. Бывается каша. И вот такие вот макароны. Очень вкусные и сладкие. Ставим его вот сюда вот. И получился вот такой красивый дом. И вот здесь вот мама сидит. Вот. И ее туфелька. Вот такой у нас получился красивый дом. Вот он. У них 9. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И 10 вот этот вот дом. Вот он. Вот это как красивый. Мне его принес на Новый год Дед Мороз. До свидания.